Итак, сегодня на ремонте у нас вот такая вот машина стиральная Цукадора SLQ. Что за проблема? Она не включается вовсе. Значит, все подключено, но ни на какие действия и на какие кнопки она не реагирует. В общем, сейчас будет ремонтироваться вот эта вот плата. Вот она вот здесь расположена. Сейчас будет ее произведет демонтаж, и пайка, скорее всего, на месте будет произведена. Вот такая вот машинка.